объяснять. Что там? Рано же еще. Ну вот, гранат чуть не созрел. Да, в конце с этим началом. Вот потом все вместе заболели. Я даже знаю. Не Хаяла, а вместо Хаяла кого назначить? Ален звонил. Ну ладно, хорошо тогда. Я же говорю, он мне сказал, где-то месяц назад. Он еще пенька работает. Я приглашу. А когда это было? Это при федеральной организации. У всех есть же диаспора. У армян есть Союз Армянской России, азербайджанцев есть федеральная национальная культура. Да, это же они ставлены при президенте есть совет, да, Ирма глава. Да, или не московский. А, московский? А уже дальше, да? Уже московский. Да, московский. В мире выделяют. Да, именно они выделили деньги, и они празднуют. Да. Фестиваль. Были? Купить или раздавали? Купить. Помнишь, два вопроса там стоят. Еще я тебя точно знаю, я родом. Были там? Гранат еще не садил, я точно. А даже потом выложил видео. Ты так говоришь, как будто тебе себя нет сразу. Популярность там? Как? Пусть как депортировали. Пусть это популярно, сейчас популярность останется. Когда был? А еще не депортировали. Как депортировали? Да, депортировали. 25 лет. Да? Да. Все, последний. Потому что тема же нет сейчас. Когда здесь был, что придумал какой-то инцидент,
Mazarda 800 saat sürdü. 800 saat. Mükemmel 800 saat. Size diyeyim ki onun aktif jurnalistiyle oldu. Onun ne jurnalın məqaləsini görürsünüz. Ha, ama bu şeyin piyadın özün bu piyasada əvvəl Türkiye'nin olduğu Türkiye sıraladı. Sonra necə lazım gəldi. Amma Çeçen sonra.
Mustafa geldi. Oluyor.
Здравствуйте. Я хотела спросить, а у нас есть сегодня корреспонденты CNN? Нету корреспондентов CNN. Как странно. Ну, тогда попозже о них поговорим. Итак, добрый день. Начинаем брифинг с графика министра иностранных дел Российской Федерации Сергея Лаврова. С 18 по 20 сентября в Москве с рабочим визитом будет находиться министр иностранных дел сотрудничества, африканской интеграции Республики Нигер. Министр иностранных дел России проведет переговоры с коллегой. Переговоры запланированы на 19 сентября. Планируется обсудить пути активизации двусторонних связей в политической, торговой, экономической, гуманитарной и иных областях. При этом особое внимание будет уделено перспективам развития делового партнерства, прежде всего в таких сферах, как разведка и освоение запасов минеральных ресурсов, энергетика и инфраструктура. Предстоит углубленный обмен мнениями по актуальным темам глобальной и общей африканской повестки дня с акцентом на вопросы поддержания мира и стабильности в Африке, в том числе в Сахаро-Сахельском регионе. Предполагается предметно рассмотреть проблематику противодействия международному терроризму, экстремизму в контексте коллективных усилий по нейтрализации этих угроз на африканском континенте. На 17 сентября запланировано подписание меморандума о взаимопонимании между правительством Российской Федерации и Детским фондом ООН, как вы знаете, называется он ЮНИСЕФ, с участием министра иностранных дел России Сергея Лаврова и исполнительного директора ЮНИСЕФ Генриетты Фор. Меморандум о взаимопонимании между правительством Российской Федерации и ЮНИСЕФ призван вывести сотрудничество России и фонда на новый уровень взаимодействия в приоритетных для России областях в контексте оказания содействия развитию государствам-партнерам. На 7-8 октября запланирован визит министра иностранных дел Российской Федерации Сергея Лаврова в Республику Ирак. В рамках визита состоятся его встречи с руководством этого государства в Багдаде, а также Курдского автономного района в Эрбиле. Как ожидается, в ходе бесед будет проведен углубленный обмен мнениями по ключевым аспектам ближневосточной повестки дня с упором на ситуацию в Ираке и Сирии, в зоне Персидского залива, обстановку вокруг Ирана, а также на палестинских территориях. И отдельное внимание планируется уделить дальнейшему наращиванию сотрудничества в вопросах противодействия международному терроризму и распространению религиозного экстремизма. Приоритетной темой переговоров, безусловно, станет обсуждение перспектив всестороннего развития и укрепления традиционно дружественных российско-иракских отношений, включая взаимодействие в топливно-энергетической и гуманитарной сферах. А 8-9 октября министр иностранных дел России Сергей Лавров посетит Республику Казахстан. Это ответный официальный визит. Напомню, министр иностранных дел Казахстана был с визитом в Москве 28 января текущего года. Запланированы встречи главы российского внешнеполитического ведомства с руководством Республики Казахстан. В ходе переговоров с министром иностранных дел этого государства предстоит подробный обмен мнениями по актуальным вопросам двусторонних отношений, а также взаимодействие в общих межгосударственных объединениях, таких как СНГ, УДКБ, ШОС, ЕАЭС, а также на площадках ведущих международных организаций, прежде всего ООН и ОБСЕ. Также министры сверят позиции по важнейшим темам региональной и международной повестки дня, уделяют особое внимание подготовке к двусторонним и многосторонним мероприятиям на высшем и высоком уровне. В частности, будет затронута повестка 16-го форума межрегионального сотрудничества России и Казахстана с участием глав государств в Омске. Теперь переходим к актуальной международной повестке. Ситуация в Сирии. Очаги напряженности сохраняются на неподконтрольных правительству Сирии территориях, а именно в Идлибе и на северо-востоке страны. Террористы Нусровского альянса Хаят Тахрир аш-Шам продолжают обстреливать позиции сирийских правительственных войск.
и атаковать при помощи ударных беспилотников российскую авиабазу Хмеймим, даже несмотря на введенный 31 августа режим тишины вокруг Идлибской зоны деэскалации. Только за первые 10 дней сентября боевики совершили свыше 300 нападений. 3 сентября предприняли очередную попытку атаковать Хмеймим с использованием 2 беспилотных летательных аппаратов. Подобные агрессивные вылазки террористов ведут к жертвам среди мирных жителей близлежащих населенных пунктов и, конечно, сирийских военнослужащих. Только за прошедший месяц в Идлибе погибли порядка 150 сирийских военнослужащих, свыше 470 человек были ранены. В результате обстрелов со стороны террористов около 50 мирных жителей погибли, еще более 100 пострадали. На этом фоне тревожным сигналом стал произвольный удар США по предполагаемому местоположению террористов в окрестностях города Идлиб, напомню, совершенный 31 августа. Зафиксированы многочисленные жертвы и разрушения. Среди пострадавших есть дети. Кроме того, односторонняя силовая акция США фактически поставила под угрозу срыва мораторий на боевые действия, введенный в тот же день. Считаем, что подобными ударами, мы уже это комментировали, проблему масштабного террористического присутствия в Идлибе не решить. И при этом подорвать усилия по стабилизации обстановки вполне возможно подобными действиями. В настоящее время Идлибскую зону деэскалации контролирует порядка 50 тысяч хорошо вооруженных и имеющих боевой опыт террористов. Они, по сути, держат просто в заложниках и терроризируют 3-миллионное гражданское население. Террористы жестоко подавляют мирные демонстрации в различных населенных пунктах, таких как, например, Марет Науман, Ариха, Харим, Хявр Тахтарим, Салькин, Саракип и других. В ходе этих выступлений митингующие требуют от боевиков освободить занимаемые ими территории. При этом террористы применяют огнестрельное оружие для разгона демонстраций, что ведет к многочисленным жертвам. Со своей стороны убеждены, что достижение долгосрочной стабилизации и безопасности в Идлибе возможно только через возвращение к полному выполнению Сочинского меморандума от 17 сентября 2018 года. В первую очередь это касается создания демилитаризованного пространства вдоль внутреннего периметра зоны деэскалации и нейтрализации террористической угрозы. Неспокойная обстановка сохраняется и на северо-востоке Сирии, на территориях, которые незаконно контролируются США. Там наблюдается активизация террористического подполья и так называемых спящих ячеек ИГИЛ. Особенно тревожная ситуация сложилась в лагере внутриперемещенных лиц Аль-Хауль. Несмотря на усилия со стороны международных гуманитарщиков, жители лагеря остро нуждаются в неотложной помощи. Обстановка в лагере продолжает деградировать. Мы регулярно комментируем эту тему, приводим факты. Этим пользуются проникшие в Аль-Хауль под видом беженцев террористы ИГИЛ. Они распространяют радикальную идеологию и абсолютно безнаказанно совершают преступления. Ну, вот еще один пример. 5 сентября в лагере произошло нападение на курдских охранников. В результате погибли 2 человека. Еще 2 были ранены. Затягивание с решением проблемы Аль-Хауля чревато не только катастрофическим ухудшением гуманитарной обстановки, но и бегством игиловцев из лагеря и в другие районы Сирии, но не только в другие районы Сирии, но также за ее пределы. И в этой связи мы отмечаем усилия уполномоченного при президенте Российской Федерации по правам ребенка Анны Кузнецовой по эвакуации и возвращению на родину 4 российских детей, которые находились в Аль-Хауле. Не прекращаются столкновения курдских формирований с арабами-суннитами, которые протестуют против авторитарных порядков курдских администраций, в частности, против принудительной службы в рядах сирийских демократических сил. Только в августе произошло более 60 таких столкновений, в результате которых погибли порядка 60 курдов и еще около 70 были ранены. В то же время российские военные специалисты в координации с сирийскими властями и представителями Организации Объединенных Наций, Сирийского общества Красного полумесяца продолжают работать над решением проблемы лагеря внутриперемещенных лиц Рукбан. В начале сентября в лагерь была доставлена гуманитарная помощь, и на середину месяца запланирована эвакуация гражданского населения. Таким образом, мы рассчитываем, что к концу сентября мирные жители покинут Рукбан, а сам лагерь будет расформирован и ликвидирован.
В целом же, несмотря на очаги напряженности, отдельные из них я сегодня прокомментировала ситуацию и обстановку там, в Сирию постепенно возвращается нормальная мирная жизнь. Большое значение с точки зрения восстановления экономики и инфраструктуры, разрушенной в результате атаки международного терроризма, имело проведение 61-й ежегодной Дамасской международной ярмарки. Несмотря на активное противодействие целого ряда западных стран, мы об этом также вас информировали, в мероприятии приняли участие делегации около 40 государств Ближнего Востока и других регионов мира. И это участие дало свои результаты. Был подписан целый ряд соглашений об инвестициях в сирийскую экономику, согласованы совместные проекты в сфере энергетики, сельского хозяйства, образования и информации. Также необходимо отметить, что традиция проведения ежегодных ярмарок в Дамаске была возобновлена в 2017 году при активном содействии России. В этом году в мероприятии приняли участие 16 российских компаний и состоялся российско-сирийский бизнес-форум, третий по счету. О постепенной нормализации вокруг Сирии и выходе страны из международной изоляции свидетельствуют регулярные визиты различных делегаций в Дамаск. Тоже приведу несколько примеров. В конце августа, в начале сентября сирийскую столицу посетила группа депутатов Европарламента от Франции, провела переговоры с президентом Сирии. Мероприятие было организовано в рамках инициативы французских политиков по восстановлению двусторонних контактов и налаживанию практического взаимодействия по вопросам, которые представляют взаимный интерес, как, например, борьба с терроризмом и возвращение беженцев. Ливия. Оттуда продолжают поступать неутешительные сообщения. Начавшаяся в апреле текущего года в районе Триполи вооруженная конфронтация между формированиями, которые лояльны правительству национального согласия во главе с Сараджем, и подразделениями ливийской национальной армии маршала Хафтара приняла затяжной характер. Неспособность обеих сторон, несмотря на массированное задействование тяжелых видов оружия, и в том числе и авиации, переломить ситуацию на земле в свою пользу, свидетельствует о бесперспективности попыток силового разрешения конфликта. При этом негативные гуманитарные последствия сложившегося статус-кво, так называемого, очевидны. По данным миссии ООН по поддержке в Ливии, потери среди гражданского населения ливийской столицы и прилегающих районов с момента начала боевых действий, напомню, речь идет о 4 апреля, составляют более 100 убитых и не менее 300 раненых. Порядка 120 тысяч человек вынужденно покинули места своего постоянного проживания, при этом количество убитых среди непосредственных участников боевых действий перевалило за 1000. Еще один тревожный момент – это расширение географии противостояния. В августе в районе города Мурзук на юге Ливии вспыхнули вооруженные столкновения между представителями племени Ахали, это сторонники Хафтара, и неарабского племени Тебу, поддерживающего власти в Триполи. Исходим из безальтернативности, еще раз подчеркну, политических методов урегулирования существующих в Ливии противоречий при, безусловно, координирующей роли Организации Объединенных Наций в лице спецпредставителя ее генерального секретаря, усилиями которого готовы далее оказывать всемирное содействие. Мы призываем всех участников нынешнего противостояния безотлагательно вернуться за стол переговоров в целях поиска путей выхода из кризиса и обеспечения единства и территориальной целостности Ливии. Афганистан. Я хотела бы в связи с многочисленными вопросами, запросами, которые поступают в наш адрес, в частности, был развернутый запрос от агентства Asia News, прокомментировать перспективы мирного урегулирования в Афганистане в контексте решения администрации США прервать переговоры с движением талибов. В связи с информацией относительно решения президента США отменить закрытую встречу с представителями движения талибов в Кэмп-Дэвиде и прервать контакты с этим движением, рассчитываем, что возникшая пауза не подорвет длительные усилия сторон и достигнутый значительный прогресс в ходе переговоров об афганском мирном урегулировании. Напомню, проводились они в Дохе.
Мы приветствуем в этой связи заявление движения талибов о готовности к продолжению диалога с Соединенными Штатами Америки и по-прежнему исходим из необходимости политико-дипломатического урегулирования ситуации в Афганистане. Мы призываем стороны как можно скорее возобновить переговоры с целью согласования и подписания соглашения о мире. При этом убеждены, что полное сворачивание иностранного военного присутствия является неотъемлемым условием устойчивого мира в Афганистане. Венесуэла. В развитии ситуации вокруг этого государства добавились тревожные элементы. Налицо непрекращающиеся попытки дестабилизации страны извне. И в первую очередь эти попытки осуществляются со стороны Соединенных Штатов Америки. Из Вашингтона продолжает звучать уже знакомая всем фраза, тоже просто, мне кажется, какой-то международный мем относительно всех опций на столе. Как мы понимаем, подразумевается и силовая опция. Контекст для этого вокруг Венесуэлы в Вашингтоне в последние недели стали просто целенаправленно и создавать, и формировать. Любому наблюдателю, который так или иначе остается непредвзятым, очевидно, что планы быстрого отстранения от власти в Каракасе законного, еще раз хотела бы подчеркнуть, законного правительства президента Мадуро оказались несостоятельными. Налицо элементарный просчет авторов этой концепции в оценках поддержки руководства страны со стороны венесуэльского народа. При этом мы прекрасно понимаем все те экономические сложности, которые переживает народ Венесуэлы. Также просчитались в верности присяге военнослужащих и реальном влиянии оппозиции, особенно ее радикального крыла. Если говорить в целом, то у идейных вдохновителей переворота все явно не заладилось. И удушающие санкции, которые все больше бьют по интересам простых венесуэльцев, и невозможно просто не признать этого факта, что хотя цели были поставлены иные, но удар пришелся по простым гражданам Венесуэлы. Вот вся эта концепция не привела ровным счетом ни к чему, кроме как осложнению жизни простых людей в Венесуэле. Не случайно было употреблено все влияние, чтобы спровоцировать прекращение, мы очень надеемся, временное межвенесуэльского переговорного процесса в так называемом норвежском формате. Параллельно предпринимаются усилия, чтобы еще больше посеять недоверие с соседней Колумбией, которая переживает крайне непростой период выхода из полувекового внутриполитического противостояния на основе мирных соглашений между правительством и повстанцами. Делается это по классическим лекалам информационной войны. Мы можем рассказать об этом в подробностях, и в том числе и на собственном примере. Вдруг в средствах массовой информации начали публиковаться некие секретные документы, правда, они потом оказались фейком, которые стали так называемой основой для принятия внешнеполитических решений. Вчера, 11 сентября, хотел бы также напомнить, что это 46-я годовщина кровавого военного переворота Пиночета против правительства Народного единства в Чили. Так вот, вчера в штаб-квартире организации американских государств принято решение о созыве так называемого консультативного совещания, которое позволяет активировать механизм межамериканского договора о взаимопомощи с тем, чтобы применить его против Венесуэлы. Мы считаем перспективы такого развития событий опасными для судеб по региональной безопасности и стабильности в Южной Америке. И небольшая историческая справка. Договор, в испанской аббревиатуре он звучит как ТИАР, больше он известен как Пакт Рио-де-Жанейро, был подписан в сентябре 1947 года. Это такой инструмент холодной войны, доктрины Монро, реликт периода, который характеризовался последовательной линией Вашингтона на то, чтобы опоясать мир региональными военными союзами по выкрикам НАТО. Конечно, более чем за полвека много что изменилось. Немало тех, кто подписали пакт, из него
вышли. Сейчас в нем лишь 16 из 35 государств Северной и Латинской Америки, плюс так называемое самозванное правительство Гуайдо. Но документ, как оказалось, жив, и при определенных условиях им можно даже успешно манипулировать. Не стоит забывать, что все происходит накануне открытия новой сессии Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций, которая объективно дает площадку для различных так называемых информационных поводов, в том числе, к сожалению, абсолютно неблаговидных. И в этой связи мы хотели бы обратиться не только к Вашингтону, но и в первую очередь к государствам Латинской Америки. Мы знаем и ценим ваши твердые позиции неприятия военных акций решения международных проблем. Вот эти военные опции не принимаются в качестве законов в Латинской Америке. 5 лет назад, в 2014 году, страны Латинской Америки и Карибского бассейна провозгласили свой регион зоной мира. Полагаем очень важным, чтобы никто не поддался на провокацию искусственного создания некого казуса белли. Это может отвечать чьим угодно интересам, только не интересам самих латиноамериканцев. Еще раз говорю, обращаемся к странам и народам Латинской Америки. Не дайте себя обмануть. Мы будем продолжать выстраивать конструктивное взаимодействие со всеми странами региона, даже если кому-то вне этого региона это не по душе. Какие бы ни были нюансы в оценках событий, они не должны использоваться для эскалации напряженности или нанесения ущерба нашим отношениям с латиноамериканскими и карибскими партнерами. Хотели бы еще раз попросить официальных представителей администрации США: не надо пугать нас санкциями, новыми санкциями, обновленными санкциями, как неким наказанием российских экономических операторов за сотрудничество с Венесуэлой. Мы прекрасно понимаем, что ничего нового в подходах, подобных подходах нет. Санкции, которыми бесконечно грозит Вашингтон, абсолютно нелегитимны. Они являются лишь инструментом недобросовестной конкуренции в интересах получения односторонних преимуществ. И хотела бы вновь повторить: сочетание экономической агрессии с постоянной угрозой применения силы против суверенного государства является недопустимым насаждением права силы в ущерб международному праву и уставу Организации Объединенных Наций. Ну и к той теме, которая взбудоражила информационное пространство непосредственно в Соединенных Штатах Америки. Почему я спросила о корреспондентах CNN? Казалось бы, после материала о, как было подано, вывозе из России информатора спецслужб США, мы должны были бы увидеть корреспондентов CNN, которые стали автором очередной нетленки. Но это покажется странным, но вы свидетели, CNN сегодня не с нами. Я более того хотела бы обратить ваше внимание на то, что и до подготовки материала, и после его публикации к нам CNN с вопросами не обращались. Хотя корпункт многочисленный, работает исправно. Ну, обо всем по порядку. Как вы поняли, речь идет о сообщениях CNN о том, что в 2017 году американские спецслужбы, как было подано в материале, вывезли из России своего особо ценного информатора Олега Смоленкова. Как всегда, со ссылкой на собственные осведомленные источники были широко представлены сведения о том, что это решение было принято после того, как на встрече 10 мая того же года президент США якобы сообщил министру иностранных дел России Лаврову секретную информацию о деятельности ИГИЛ, полученную от израильских спецслужб. Якобы испугались, что следом Белый дом выдаст Кремлю имя внедренного агента. Ну, что касается содержания беседы с президентом США Трампом, Сергей Лавров на днях в очередной раз, не первый раз, подчеркиваю, в очередной раз высказался предельно исчерпывающе, но вы можете ознакомиться со стенограммой. Он заявил об этом на пресс-конференции с эфиопским коллегой, она доступна на сайте Министерства иностранных дел России. Здесь дополнительные комментарии излишни. А теперь перейдем к той части материала CNN, которая касается Олега Смоленкова. По нему также были даны пояснения, в том числе по линии администрации президента
России. Но я хотела бы привести дополнительные факты. Ну, еще раз говорю, очень жалко, что корреспондентов CNN нет, но у меня есть надежда, что они все-таки обратят на них внимание. Итак, гражданин России исчез на территории иностранного государства вместе со своей семьей. По этому факту в России сразу же, насколько мы знаем, было возбуждено уголовное дело. Спустя 2 года американские же средства массовой информации вбрасывают материал о том, что он находится на территории США. Само собой, эта информация, эти материалы требуют проверки в рамках соответствующих процессуальных процедур, норм. И в этой связи перед Вашингтоном по линии Интерпола были поставлены вопросы относительно факта пропажи российского гражданина и его нахождения на территории Соединенных Штатов Америки. Если же говорить в целом, то весь сюжет CNN – это классическая пропаганда. Сначала ставится цель, затем под нее подгоняется информация. Какова же цель? Она абсолютно точно, и здесь нет никаких сомнений, внутриполитическая. Ведь в США началась электоральная кампания. В данном случае телеканал пытался выстрелить по президенту Соединенных Штатов нынешнему, а попали по президенту США прошлому, раз телеканал предположил, что в России в период правления Обамы работал агент ЦРУ. Мне кажется, вот эта часть в репортаже телеканала, если это можно назвать репортажем, почему-то была упущена. И мы очень надеемся, что телеканал поработает над этой частью более подробно. Но другое дело, что CNN уже давно не скрывает своей ангажированности и превратился в самый настоящий инструмент внутриполитической борьбы в США. Целевая аудитория – широкие массы, не слишком искушенные во внешней политике, поэтому особенно восприимчивые к таким фантастическим фактам, которые получены телеканалом из достоверных источников. Все это в кавычках. И все бы ничего, это внутреннее дело американцев, что смотреть, каким образом им преподносится информация, если бы при этом телеканал целенаправленно не работал бы на нагнетание в США русофобских настроений, сознательно нанося ущерб по отношениям между нашими странами. Но если говорить в целом о тенденции, то Соединенные Штаты Америки, как мы уже говорили, занимаются охотой на российских граждан давно. И есть еще одна тема, которую я хотела бы сегодня также затронуть. Речь идет о ситуации вокруг российского гражданина Александра Коршунова. Он был арестован по запросу США в аэропорту Неаполя. Мы получили тоже большое количество запросов на этот счет, много было материалов. Я хотела бы напомнить, что он был арестован 30 августа. Речь идет о российском гражданине, директоре по развитию бизнеса Объединенной двигателестроительной корпорации. Мы считаем выдачу США международного ордера на его арест спланированной провокацией, не единственной в своем роде, это продолжение курса, который американские и спецслужбы, и представители истеблишмента поддерживают в отношении нашей страны давно. Вашингтон уже многие годы уклоняется от нормального, цивилизованного общения и сотрудничества с Россией по линии правоохранительных органов. Вместо этого была развернута настоящая охота на россиян при их выезде за границу, вплоть до прямых похищений. Достаточно упомянуть, что Коршунов стал 48-м российским гражданином, который был задержан с подачи американской стороны в третьей стране с 2008 года. Я хотела бы обратить внимание в том числе телеканала CNN на очень интересный факт. В 2008 году Трампа в Белом доме не было. Ну, вдруг они не знают. При этом в ряде случаев грубо нарушаются права человека, которые гарантированы международным правом и национальным законодательством. Но мы же знаем, что в Соединенных Штатах Америки особое внимание уделяется правам человека. Почему-то о них забывают в контексте российских граждан. Действия Вашингтона носят политически мотивированный характер и имеют целью оказать давление, в том числе на Россию, на российских граждан, в дополнение к санкциям, внести напряженность в наш диалог с другими странами, подорвать деловые
связи, туристические обмены. В данном конкретном случае американским властям, видимо, не нравится поступательный характер развития российско-итальянских отношений, и они воспользовались возможностью или попытались создать такой искусственный раздражитель. Министерство иностранных дел России, наше посольство в Риме и в Вашингтоне держит ситуацию на постоянном контроле. Было организовано консульское посещение российского гражданина. Жалоб от него на условия содержания не высказывалось. Он держится спокойно. Его состояние удовлетворительное. Мы продолжаем поддерживать и усилия адвокатов в целях защиты его интересов, и также освобождения и беспрепятственного возвращения на родину. Учитывая, что следующее заседание апелляционного суда Неаполя по делу Коршунова намечено на 19 сентября, мы рассчитываем, что итальянский суд сможет объективно разобраться в ситуации и примет соответствующее решение на основе фактов и не поддаваясь политическому давлению. Но, как я сказала, поступательное, взаимовыгодное и взаимоуважительное сотрудничество России с другими странами, в частности с Италией, не дает покоя представителям политического истеблишмента в Вашингтоне. Это не единственная провокация, их было целый ряд. Вот я сейчас скажу еще об одной. Правда, уже высказалось наше посольство в Риме, но мне кажется, это тема, которая заслуживает дополнительного внимания. Мы регулярно поднимаем вопрос о недобросовестных публикациях в зарубежных СМИ и целенаправленных фейковых вбросах, нарушениях этических норм поведения, в том числе и средствами массовой информации. Вот Италия, к сожалению, стала очередным примером. Но еще раз говорю, на наш взгляд, речь идет о провокации. Начало политического сезона на Апеннинах ознаменовалось неуклюжей попыткой добавить такой горючий материал в сюжет, который явно выдыхался, о так называемом Russia-гейте, дело о якобы имевшем место российском финансировании итальянской политической партии «Лига» путем, еще раз говорю, якобы перепродажи российских нефтепродуктов. Я хотела бы напомнить, что дело передано итальянским компетентным органам, и Миланская прокуратура ведет расследование. Но, не дожидаясь завершения этого расследования, 6 сентября газета «Корриere делла Sera» опубликовала абсолютно провокационный материал, где на основе непроверенной информации, опять же, со ссылкой на какие-то неназванные источники, ссылаясь на имеющий двусмысленную репутацию интернет-портал BuzzFeed, почему я говорю об американском следе, издание попыталось воспроизвести события в отеле «Метрополь» в октябре 2018 года и указало в качестве одного из действующих лиц сотрудника посольства России в Италии. Ну, вы знаете, особое сожаление вызывает тот факт, что мы говорим с вами об одном из самых крупных средств массовой информации Италии. Большое количество корреспондентов, возможности факт-чекинга, то есть перепроверки информации, на наш взгляд, были доступны этому изданию. И, как, опять же, мы предполагали, оно придерживалось непредвзятого, объективного и ответственного освещения различных событий. Посольство России в Риме направило в газету соответствующее опровержение, но оно не было опубликовано даже спустя почти неделю после появления статьи, которую можно просто назвать клеветой. Мы ожидаем от издания, от итальянского издания, публикации опровержения. Еще раз говорю, на основе тех материалов, которые посольство России направило в итальянскую газету, а также принесение извинений российскому дипломату. Мы, безусловно, этот случай будем держать на контроле и разместим наше опровержение в соответствующей рубрике сайта Министерства иностранных дел, которая представляет вниманию аудитории материалы, статьи, которые носят явно фейковый характер. При этом, несмотря на вот эти провокации, наши отношения с Италией развиваются хорошо. И 3-4 сентября
в Вене Российская Федерация совместно с Управлением ООН по наркотикам и преступности и Италией провела вторую международную конференцию по предупреждению коррупции в спорте. Мы анонсировали это мероприятие, сейчас я могу рассказать о его итогах и могу отметить, что в форуме приняли участие представители порядка 70 государств, международных, межправительственных, некоммерческих, спортивных организаций. Работу конференции открыли заместитель генерального секретаря ООН, исполнительный директор ОНП ООН Юрий Федотов, заместитель министра иностранных дел России Олег Сарамолотов. Также с докладами выступили национальный прокурор Италии по борьбе с организованной преступностью, терроризмом, статс-секретарь, заместитель министра спорта России Надежда Ирастова, ведущие российские и зарубежные эксперты. Форум позволил подсветить наши подходы к проблематике предупреждения коррупции в спорте, обсудить передовые наработки и наиболее острые вопросы выявления коррупционных правонарушений в этой сфере и определить дальнейшие шаги по укреплению взаимодействия государств, правоохранительных органов, спортивных организаций и экспертного сообщества в данной области. Мероприятие имело особое значение в свете запланированной на декабрь текущего года в Абу-Даби 8-й сессии конференции государств-участников Конвенции ООН против коррупции, а также спецсессии Генеральной Ассамблеи ООН против коррупции в первой половине 2021 года. Но Соединенные Штаты Америки продолжают антироссийскую риторику. Сегодня слишком много примеров, но это те примеры, которые не могут остаться без внимания, так как речь идет о высказываниях председателя Объединенного комитета начальников штабов США Данфорда о так называемой российской угрозе в космосе. Речь идет о его интервью американской неправительственной организации «Совет по международным отношениям». В этом интервью он назвал Россию одним из противников, это цитата, в космосе наряду с Китаем, Северной Кореей и Ираном. А также сказал о, опять же цитата, реальной угрозе для американской космической инфраструктуры. О мирном космосе и совместном взаимодействии в космической отрасли, в космической сфере, видимо, он не слышал. Данный антироссийский выпад, а именно так мы его квалифицируем, является очередной попыткой военно-политического руководства США оправдать предпринимаемые ими шаги по размещению оружия в космосе. Они просто перекладывают ответственность за дестабилизацию ситуации в области международной безопасности и глобальной стабильности. И на самом деле это не что иное, как еще один элемент нечистоплотной информационной кампании против нашей страны. Она призвана отвлечь внимание мировой общественности, международного сообщества от деструктивных усилий непосредственно Вашингтона, который провоцирует гонку вооружений в космическом пространстве и превращение космоса в новое поле военного противостояния. Мы глубоко разочарованы тем, что США вместо выстраивания содержательного диалога по вопросам предотвращения гонки вооружений в космосе предпочитают использовать инструменты публичной дипломатии, а также весь инструментарий такой информационной агрессии, в частности, необоснованные обвинения в адрес России. Вы знаете, я хочу привести один факт, но он очень важный. Вашингтоном не только не предоставлено ни одной инициативы в целях предотвращения гонки вооружений в космосе, но он просто всячески блокирует любые предложения других государств на этот счет. О чем идет речь? Именно США голосуют против российских проектов резолюции Генеральной Ассамблеи ООН по неразмещению первыми оружия в космосе, дальнейшим практическим шагам в целях предотвращения гонки вооружений в космическом пространстве, а также мерам транспарентности и доверия в отношении космической деятельности. Это факт. Понимаете, можно сколько угодно в интервью средствам массовой информации, неправительственным организациям рассказывать сказки, а есть факты. Кроме того, американским экспертам в самый последний момент без объяснения причин было заблокировано принятие, по сути, консенсусного итогового доклада группы правительственных экспертов ООН по предотвращению гонки вооружений в космосе с рекомендациями по основным элементам соответствующей юридически обязывающей договоренности. Россия дает приоритет недискриминационному использованию и исследованию космоса исключительно в мирных целях. И в отличие от США,
Россия не вынашивает планов решения задач на орбите с использованием ударных средств. Подтверждением этому служит целый ряд продвигаемых именно российской стороной при поддержке солидной группы единомышленников инициатив в данной сфере. На данный момент нет и не может быть никакой альтернативы российско-китайскому предложению по разработке международного юридически обязывающего инструмента по сохранению космоса свободным от оружия любого вида на основе российско-китайского проекта договора о предотвращении размещения оружия в космическом пространстве, применения силы или угрозы силы в отношении космических объектов. Почему американские официальные лица вот об этом не рассказывают своей аудитории? Большой вопрос. Мы намерены и далее продолжать активную, ориентированную на получение конкретных результатов работу на этом направлении. Мы вновь призываем Вашингтон проявить благоразумие, отказаться от безответственных авантюр, которые имели бы крайне негативные последствия для всего мирового сообщества, да, в общем-то, и для самих Соединенных Штатов Америки. Очевидно, что появление оружия в космосе идет вразрез с практикой международного сотрудничества по исследованию и использованию космического пространства в мирных целях. Мы, конечно, разочарованы позицией стран Евросоюза, которые, вопреки своим национальным интересам, просто даже не осмеливаются возразить Соединенным Штатам Америки, которые упорно подрывают международную безопасность, в том числе своими планами вывода ударных оружейных комплексов в космическое пространство. Реализация военно-космических планов США наносит непоправимый урон действующей системе безопасности космической деятельности. Все предыдущие попытки Вашингтона обеспечить себе превосходство в военной сфере неизменно заканчивались ростом напряженности и очередными витками гонки вооружений. К другим темам мы, как вы знаете, в ходе брифингов неоднократно, да, в общем-то, регулярно поднимаем тему соблюдения Венской конвенции о дипломатических сношениях в части обеспечения неприкосновенности загранпредставительств и их персонала. Придется сделать это и сегодня. В данном случае речь пойдет о ситуации в Великобритании. За последние несколько лет, еще раз подчеркну, несколько лет, российская сторона неоднократно обращалась к британским соответствующим органам и по линии Foreign Office, и в ходе переговоров с просьбой принять исчерпывающие меры по обеспечению безопасности нашей дипломатической собственности на территории Соединенного Королевства. И у нас были веские основания для подобных демаршей, а именно уровень преступности в королевстве и уровень террористической угрозы в Лондоне. Вы можете посмотреть данные, которые предоставлены британской стороной официально на этот счет. Однако, несмотря на многочисленные, я хочу подчеркнуть, это не одно было обращение, а несмотря на именно многочисленные ноты и запросы в адрес британского внешнеполитического ведомства, ответа субстантивного, а уж тем более действий, мы так и не получили и не дождались. В итоге все наши опасения, которые мы излагали британским коллегам, к сожалению, оправдались. На днях на территории нашего торгового представительства в Лондоне неизвестный совершил злонамеренное проникновение, в результате чего пострадали как недвижимость, так и автопарк нашего представительства. Моментально российские дипломаты связались с британской стороной с требованием об исполнении обязательств по Венской конвенции по охране представительств и также с требованием о расследовании. Теперь о самом удивительном. Из лондонской полиции посольство получило ответ. Мы очень надеемся, что это не окончательный ответ, а промежуточный. Но тот ответ, который мы получили, он нас обескуражил. Нам было сказано, что дело не имеет перспективы и, скорее всего, будет закрыто. И это несмотря на то, что посольство России предоставило британской стороне в том числе и видеозаписи с камеры наблюдения, а также максимально подробные данные, которые не просто могут, а проливают свет на это происшествие. Вот
Как это может быть? Учитывая, что чуть более года назад британскому правительству потребовалось буквально несколько дней для того, чтобы с высокой долей вероятности обвинить нашу страну в осуществлении, как они сказали, химической атаки с применением химического оружия, обвинить Россию в покушении на жизнь граждан и так далее, и так далее. То есть за пару дней раскрыть так называемое дело Солсбери им удалось. А все, что касается конкретного, спровоцированного, как мы понимаем, британскими подданными, назовем это, инцидента, вот для того, чтобы раскрыть по горячим следам этот инцидент, перспектив это дело с точки зрения британской стороны не имеется. Это же абсурд какой-то. Предъявлять обвинения глобального масштаба с глобальными же последствиями, напомню, в виде высылки дипломатов по всему миру, и все это за неделю, это реально. А найти злоумышленника, который проник на территорию посольства, при том, что есть запись с видеокамер, которые были предоставлены, это невозможно. Вот, видимо, точно так же невозможно прояснить обстоятельства смерти российского гражданина Николая Глушакова. Я напомню, он скончался более 1,5 лет назад. Это тоже из этой же серии. Вот такой вот британский сыск. Беспощадный и избирательный. Но еще раз говорю, что мы надеемся получить квалифицированный и ответственный ответ британской стороны по этому поводу. Еще одна тема. Мы обратили внимание на японский демарш в связи с открытием рыбоперерабатывающего завода на острове Шикотан. Мы вынуждены в очередной раз напомнить Токио, что расцениваем как категорически неприемлемым протесты японской стороны по поводу ведения России хозяйственной и любой иной деятельности, в том числе в кооперации с другими государствами на собственной территории, неотъемлемой частью которой являются Южные Курильские острова. Незыблемый российский суверенитет над ними по результатам Второй мировой войны – это объективная реальность, которая останется таковой, как бы японские представители не пытались ее игнорировать. Подобные протесты выставляют Токио просто в нелепом виде. И хочется задать вопрос, неужели в Японии хотят, чтобы эти территории, острова пришли в запустение? Думаю, нет. Хочется прямо сказать, не стоит даже на это рассчитывать. В последние годы достигнуты значительные успехи в социально-экономическом развитии Южных Курил. Есть амбициозные планы на будущее. Реализация таких программ будет продолжена в полном объеме, в том числе с участием зарубежных партнеров. Мы готовы к взаимовыгодному сотрудничеству на данном направлении и с компаниями из Японии, о чем, я думаю, что японская сторона знает и, мало того, также проявляла к этому интерес. Ну, к такому сотрудничеству мы готовы, если, конечно, у японской стороны будет желание добросовестно и не политизированно этим заниматься. Но подобные, так называемые демарши, заявления не служат пользе дела. Также я хотела бы привлечь ваше внимание к теме, которая тоже обсуждалась очень широко в мировом информационном пространстве, а именно по итогам взаимного освобождения лиц, которые удерживались на территории России и Украины. Напомню, обмен состоялся в соответствии с достигнутыми президентами России и Украины договоренностями. Мы комментировали эту тему достаточно подробно. Были соответствующие заявления и по линии администрации президента по итогам состоявшегося обмена освобождения, и по линии Министерства иностранных дел, и компетентных органов. Но мы действительно удивлены той реакцией, которую мы увидели со стороны международного сообщества. Я не буду перечислять все заявления, которые были сделаны. Их было очень много, от Австралии до Европы, Соединенных Штатов Америки и так далее, и так далее. Мы удивлены, что в этих заявлениях приветствуется только освобождение и возвращение на Украину ее граждан, в судьбе которых
так сопереживали на Западе. Лица же из российского списка, которые удерживались Киевом и, наконец, смогли воссоединиться со своими семьями в результате взаимного гуманитарного шага, никакого ни сочувствия, ни какой-либо другой эмоциональной реакции не вызвали и не удостоились. Как будто это люди совершенно иного сорта. Вы знаете, трудно расценить такой подход иначе, как проявление двойных стандартов и вообще, в принципе, отход от какой-то правочеловеческой проблематики, на которую так часто ссылаются наши западные партнеры. Еще раз говорю, что не буду поименно называть все заявления, которые были сделаны, скажу об этом в общем. И также я хотела бы остановиться на теме обвинений председателя национального движения русофилов в Болгарии в шпионаже. Мы озабочены этими обвинениями. Они были выдвинуты против председателя неправительственной организации «Русофилы». Напомню, речь идет о болгарской организации. Деятельность этой неправительственной организации, как мы понимаем, была направлена исключительно на развитие двустороннего сотрудничества и укрепление дружественных связей между народами наших стран. Мы рассчитываем, что правительство Болгарии воздержится от шагов, которые могли бы поставить под вопрос нынешнюю положительную динамику в двусторонних отношениях, и будет продолжена совместная работа по реализации достигнутых в последнее время договоренностей, в том числе и в гуманитарной, культурной сферах, по сохранению объединяющего исторического наследия. Еще одна тема, к которой я хотела бы привлечь ваше внимание. Как вы знаете, в следующем году, в 2020, к России перейдет председательство в БРИКС и ШОС в рамках подготовки встреч на высшем уровне. В рамках этих форматов на протяжении всего года на территории нашей страны пройдут различные тематические встречи и форумы, нацеленные на расширение сотрудничества и привлечение к нему представителей заинтересованных государств и может быть, не только государств, но и бизнес-операторов, экономических операторов, неправительственных организаций. И речь идет о совершенно различных сферах. И в этой связи хотел бы обратить ваше внимание на 5-й юбилейный форум малого и среднего бизнеса регионов стран-участниц ШОС и БРИКС. Он запланирован на 26-27 сентября, пройдет в Уфе. За свою 5-летнюю историю эта площадка зарекомендовала себя в качестве эффективного механизма для налаживания диалога между деловым сообществом и представителями органов власти государств-членов БРИКС и ШОС. С начала работы форума в 2015 году его мероприятия посетили более 4000 участников из 25 стран и 63 регионов России. Подписано 18 соглашений о сотрудничестве. Ожидается, что в этом году в форуме примут участие 2500 человек из 30 стран мира. Среди них ведущие бизнесмены, представители деловых ассоциаций, органов власти, институтов развития. Планируется обсуждение условий экономического роста в регионах стран БРИКС и ШОС, а именно развитие и поддержка малого бизнеса, взаимовыгодное сотрудничество, молодежное предпринимательство, новые цифровые технологии, туризм. Мы приглашаем и средства массовой информации принять участие в освещении работы форума. Более подробная информация об аккредитации будет доступна в тексте сегодняшней стенограммы брифинга и также на сайте форума. Ссылка на сайт будет также доступна в тексте материалов брифинга. И также мы не можем обойти вниманием какую-то совершенно странную, очень агрессивную риторику, которую, опять же, мы слышим и со стороны западных официальных лиц, и в западных средствах массовой информации, опять же, с их подачи по проблематике и реалиям на Южном Кавказе. Наши западные, опять же, я вынуждена это констатировать, особенно американские коллеги продолжают с каким-то странным упорством выдвигать обвинения в адрес России, Абхазии, Южной Осетии. И вместо того, чтобы реально содействовать, при том, что у них имеются для этого все возможности обеспечению мира и безопасности в Закавказье, делают все, чтобы, наоборот, дестабилизировать ситуацию в регионе. Вот подобных статей и заявлений за последнее время было уж слишком много, чтобы их не прокомментировать.
Ну, если говорить уже о конкретных фактах, мы видим, как Грузию накачивают оружием, втягивают в военные блоки, при этом мотивируют это в Вашингтоне и в Брюсселе рассуждениями о некой стабильности этого государства и региона в целом. Все время говорят о российской оккупации и так далее, и так далее. Вот, знаете, я также хотела бы напомнить, что именно продавленное Соединенными Штатами Америки решение Бухарестского саммита НАТО в 2008 году о гарантированном вступлении Грузии в Североатлантический альянс был воспринято режимом Саакашвили как прямой сигнал для агрессии в отношении Южной Осетии. Эта агрессия в итоге привела к изменениям в регионе. Эти изменения упорно и, мало того, предпосылки и причины этих изменений упорно игнорируются западными и аналитиками, и официальными лицами. Реалии таковы. Абхазия и Южная Осетия, опираясь на союзническую помощь России, которая гарантирует их безопасность, укрепляют свою государственность при остающихся проблемах, это очевидно. Они успешно развивают экономику, социальную сферу, внешнюю торговлю и международные связи. Опять же, ВВП Абхазии, это, если говорить о реалиях, которые никто не хочет замечать, я говорю о наших западных коллегах, так вот, ВВП Абхазии за последние 10 лет удвоился, он достиг показателя в почти 31 миллиард рублей в 2018 году. Внешний торговый оборот вырос до отметки более чем 16 миллиардов рублей. Собственные доходы – это налоговые и неналоговые поступления государственного бюджета республики в 2018 году увеличились по сравнению с 2013 годом почти в 1,5 раза. Схожие темпы роста наблюдаются в Южной Осетии. ВВП республики вырос за 5 лет с 2013 по 2018 год в 1,5 раза. Внешний торговый оборот также увеличился. Все данные мы также приведем дополнительно. Просто для того, чтобы те, кто пишет на эти темы, но при этом факты не приводил, эти факты имели под рукой. В целом за прошедшие годы и Абхазия, и Южная Осетия, серьезно пострадавшие от грузинской агрессии, экономической блокады, и под словом грузинской агрессии я подразумеваю агрессию со стороны режима Саакашвили. Так вот, и Абхазия, и Южная Осетия, безусловно, состоялись как суверенные независимые государства. Действует и система органов законодательной, исполнительной, судебной власти, развивается политическая среда, развиваются демократические процессы, поддерживается национальная культура, самобытность. Еще раз говорю, остается большое количество проблем, которые решаются, какие-то успешно, какие-то только должны найти свое решение. Мы об этом регулярно говорим, отвечая в том числе и на ваши вопросы. Укрепляются и международные позиции Сухума, Цхинвала. Из последнего, как вы знаете, были установлены дипломатические отношения с Дамаском. Вот если наши западные партнеры и те, кто их информационно обслуживает, хочет понять реальную ситуацию в этих государствах, можно просто их посетить. В данном случае, знаете, как говорится, у правды нет цены. Нет, вы знаете, она в данном случае есть. Эта цена эквивалентна цене билета, который можно приобрести и доехать до Южной Осетии, до Абхазии и просто пообщаться с людьми, которые там живут. Напрямую спросить у них, что они думают о ситуации в регионе и в своих странах, как они оценивают собственные реалии, а не додумывать всю историю за них. Вот из последнего, это тоже вызвало большое количество заявлений со стороны наших западных партнеров. В Республике Абхазия состоялись президентские выборы в конце августа, в начале сентября. Поскольку первый тур выборов 25 августа не выявил победителя, 8 сентября было проведено повторное голосование, по итогам которого Центральная избирательная комиссия Абхазии признала победителем действующего президента республики Рауля Хаджимбу. Как вы знаете, 10 сентября президент России направил поздравительную телеграмму. Вся эта информация доступна также на сайте
президента Российской Федерации. Это еще одно подтверждение того факта, что Республика Абхазия состоялась как свободное, независимое государство, которое выстраивает и экономику, и другие сферы на демократических основах. Еще раз хотела бы всем сказать, что, несмотря на большое количество публикаций, которые содержат просто откровенную дезинформацию, и Абхазию, и Южную Осетию не только можно, но и нужно посетить, если вы хотите понять, что там происходит. И поговорить не с посредниками, не с теми людьми, которые последние годы ни разу там не были, а с людьми, которые там живут, работают. И я готова ответить на ваши вопросы, если они есть. Да, пожалуйста. CNN не подтянулся? Берец Андрей, агентство. Не могли бы нажать на кнопку? Да. Да. Новый глава МИД Японии Тосимицу Матега выразил желание как можно скорее провести встречу с Сергеем Лавровым. Может ли подобная встреча состояться на полях Генассамблеи ООН? Спасибо. Мы этого не исключаем. Есть ли еще вопросы? Да, пожалуйста. Герман Парлов, Федеральное агентство новостей. Несколько вопросов. Во-первых, по поводу граждан, которые были переданы Украине и России в ходе недавнего обмена. Окажет ли МИД российские власти какую-либо поддержку этим гражданам, получение, может быть, российских документов и так далее, будет следить за их судьбой? И относительно недавнего заявления главы ДНР Пушилина, он заявил, что в идеале республика планирует войти в состав России на правах федеративного округа. Вот как Россия оценивает это заявление? Возможно ли такое? Давайте я начну со второй части. Россия, мне кажется, не должна оценивать все заявления, которые делаются. Они делаются ежедневно, учитывая остроту вопроса. Мы исходим из примата Минских договоренностей, а там все зафиксировано. Что касается судьбы людей, которые были обменены, их судьбой, помощью и глобально освобождением, если можно так сказать, занимается уполномоченный по правам человека. Госпожа Москалькова сыграла одну из решающих ролей в реализации договоренностей, которые были достигнуты между президентами двух стран. И я уже и видела, и слышала непосредственно от людей, которые были обменены и которые прибыли в Россию, слова благодарности в ее адрес. Я думаю, что она не станет отказываться от всех тех возможностей, которые у нее есть по оказанию содействия всем, кто нуждается в ее защите. И у нас нет сомнений, что у нее это получится так же хорошо, как и получалось ранее. Да, пожалуйста. Добрый день, газета «Национальный курс», Богатырев Олег. 19 августа Совет Госдумы на внеочередном заседании принял решение образовать комиссию по расследованию иностранного вмешательства в внутренние дела России. Эта комиссия уже работает. К тому же второй год уже работает комиссия Совета Федерации, Временная комиссия по защите государственного суверенитета. Рассматривает ли МИД это как еще один шаг к укреплению суверенитета? И есть ли какая-то помощь в работе МИДа от этих комиссий? Или, допустим, планируется какое-то взаимодействие? Ну, я просто хочу напомнить вам, я думаю, что вы это прекрасно знаете, о разделении властей. Речь идет о наших законодателях, мы представители исполнительной власти России. Я единственное могу сказать, что мы находимся во взаимодействии и откликаемся на все просьбы, которые адресуются нам, нашими коллегами из Государственной Думы и Совета Федерации, Федерального собрания. И вы, наверное, можете прочитать, они доступны в интернете, те выступления, которые были озвучены представителями Министерства иностранных дел, которые были приглашены на заседания соответствующих комиссий. Поэтому по всем запросам представителей Федерального собрания, будь то Государственная Дума или Совет Федерации, МИД очень оперативно предоставляет материалы и
участвует по их приглашению в соответствующих заседаниях. Можно еще сразу второй вопрос по Украине. В последнее время много событий произошло, и сейчас в Киеве работает делегация Международного валютного фонда, проводится работа по реструктуризации внешней задолженности. И мне кажется, всем понятно, что без сотрудничества с Россией Украина, просто очень мало шансов выплатить такие огромные долги внешние. А есть ли по линии МИД какие-то взаимодействия, говорящие о том, что отношения с Украиной улучшаются, или как торговля улучшается, или что-то такое? Вы понимаете, дело в том, что, как это ни парадоксально, звучит и выглядит, несмотря на старания ряда украинских политиков, и которые, мне кажется, составляли основу и костяк режима Порошенко, наши экономические отношения, то есть те самые отношения, которые поддерживались непосредственно экономическими операторами, людьми, бизнесменами, они развивались. И мы представляли эту статистику. И мы представляли эту статистику в подтверждение тезиса о том, что ухудшение отношений носит искусственный характер и реализуется именно политиками, которые настроены антироссийски. Поэтому здесь нужно просто, опять же, опираться на факты. Наши экономические отношения, и об этом говорят цифры и факты, развивались, несмотря на то, что многие в Киеве, а что тут говорить многие, тон задавал Порошенко, пытались всячески и используя всяческие меры этому препятствовать. Если говорить о таких тенденциях, то мне кажется, то, о чем я сегодня сказала, а именно возвращение людей, которые удерживались на основе решения президентов, и это решение президентов было реализовано успешно, несмотря на то, что действительно процесс был очень непростым. Мне кажется, это очень позитивный и многообещающий сигнал и индикатор. И еще один момент. Вы посмотрите, за прошедшие несколько лет, несмотря на совершенно страшные не только заявления, но и действия, которые предпринимались со стороны киевского режима, действия абсолютно подрывного характера в отношении двусторонних отношений, Москва всегда говорила об одном, что мы выступаем за взаимодействие, за сотрудничество, потому что оно ориентировано на интересы и реализацию интересов народов двух стран. И мы придерживаемся этой позиции сейчас. Извините, можно? Интересно как факт, что освещая события по обмену задержанными, газета «Ле Фигаро», в данном случае, проводя трансляцию, показывали интервью президента Украины, указала «Киев, Россия». Они извинились уже за это. Я видела опровержение и извинения, которые газета принесла своей аудитории. Как работа? Я не могу сказать, было это сделано намеренно, случайно, не могу ничего сказать. Я видела, что газета уже принесла извинения, и я не могу сказать, что опубликовала опровержение, это даже опровержением нельзя назвать, но констатировала свой ляп. Да, пожалуйста. Да, Роман, давайте, чтобы не уходить недалеко уходить от проблематики, я думаю, что у вас вопрос тоже про это. Так. Про это. Цымбалюк Роман, агентство «Униан». Скажите, а вы с Вышинским встречались в Москве? Еще нет, не успел. А будете? При возможности, конечно. Я открыт к общению. Нет, а вы можете сделать, например, интервью с Кириллом Вышинским? Вам разрешат? Конечно, но дело в том, что я... Нет, конечно или точно? Я смотрел телевизор, он не отвечает на главный вопрос, за что ему дали медаль за возвращение Крыма. А вы считаете, это главный вопрос? Для Украины, да. Это вы так решили? Подождите. Нет, подождите, это очень важный аспект. Если я буду делать интервью, то тогда я буду определять, какие вопросы главные. А в чем было и как было сформулировано обвинение в отношении Вышинского?
Этим пусть занимаются правоохранительные органы. Так это же самый как раз главный вопрос. Мария Владимировна, вы спрашиваете, какие вопросы я бы задал бы? Я вот говорю, нет, я вас так не... Нет, Роман, я об этом не говорила. Какие бы вопросы вы задали. Какие вопросы вы зададите, это ваше личное или профессиональное дело. Я задавала вопрос совершенно о другом. Я задала вопрос, в принципе, о возможности такого интервью, потому что мы же видели, как на протяжении нескольких лет была настоящая блокада со стороны украинских средств массовой информации, и в частности того, которое вы представляете в отношении общения с российскими представителями, и с российскими журналистами, и с российскими официальными лицами. Это же факт. Вам просто не разрешали это делать. У меня теперь вопрос. Раз произошло такое событие, которое действительно по достоинству оценили и в Киеве, и в Москве. Вот теперь вы можете поговорить, ну, например, с Кириллом Вышинским, который находится в Москве. Он ваш коллега, он доступен. Можете вы позволить себе сделать с ним интервью, задать все главные или не главные вопросы? Можете или нет? Конечно могу, но просто вы говорите, коллега, но у меня же медали за возвращение Крыма нету, поэтому... А это мы не проверяли. Это очень вопрос Это еще к СБУ к вам не приходил домой. Ну, ничего страшного, они знают мой адрес. Я просто думал, что я здесь вопросы задаю, оказывается, вы. А у нас тут по-разному бывает. А можно вопрос задать? Сейчас, подождите, мне тоже интересно. Вы у нас не так часто бываете, приходите по важным событиям. Просто, вы понимаете, очевидно, что вы занимаетесь пропагандой. На это 100%, мне кажется, вы этого и не скрываете. Вы мотивируете... Пропагандой Украины, это нормально. Пропагандой Украины – это нормально. Угу. Я не занимаюсь информационными преступлениями, это две большие разницы. Нет, я просто о чем хочу спросить. Вот как вы считаете, со стороны украинских средств массовой информации будет разблокирована ситуация необщения с российскими представителями государственных структур, журналистов и так далее? Ведь вы о нас пишете, но при этом вы не можете позволить себе сделать полноценное и нормальное интервью. Вот вы готовы пообщаться, в частности, с Кириллом Вышинским? Мария Владимировна, я могу отвечать за себя. В данном случае вы представитель российского государства, и я с вами общаюсь. Надеюсь, СБУ ко мне не придет. Но если придет, мы с ними Я спрашивала о другом, Роман. Я спрашивала, вы можете позволить себе, как представитель УНИАН, наконец сделать интервью с Кириллом Вышинским? Он ответит вам, наверное, и про медаль, я так думаю, и про на все другие вопросы. Вот вы можете себе это позволить или не можете до сих пор? Можем. Можете? Можем. То есть такое интервью может на УНИАН появиться? Подождите. Не вопрос. Любой корреспондент прекрасно знает, независимо от страны, которую он представляет. Корреспондент не все решают вопросы. Если бы я был главным редактором, я бы сказал однозначно. По-моему, это очевидно. Точно так же, как сотрудники вашего департамента рядовые, они не могут ответить на все вопросы, на которые отвечаете вы. По-моему, тут все как бы очевидно, и не надо здесь перекручивать эту ситуацию. Не, я ничего не перекручиваю. мне просто интересно. Мне интересно, когда, наконец, украинские средства массовой информации, которые пишут прямо сейчас о России. Нашему главному редактору. Вот спасибо большое. Если он захочет это интервью и захочет Кирилл Вышинский, возможно, оно появится. По-моему, тут нечего обсуждать. Да, в том-то и дело, что обсуждать нечего, просто у вас заблокирована была возможность публикации интервью с российскими представителями. Вы пишете о России, вы являетесь собственным корреспондентом в России, но при этом интервью вы не берете, вы не даете возможность вашей аудитории видеть прямую речь. Это же вот классика, это классическое проявление пропаганды, когда прямая речь недоступна аудитории, она приходит только в вашем изложении. Но вот сейчас, может быть, как раз тот самый правильный момент, когда можно что-то повернуть в информационной политике средств массовой информации и уйти от пропаганды и начать нормальную журналистскую работу. Но я вам хочу сказать, что обвинения в адрес Кирилла Вышинского делались не в отношении медали. Вы меня спрашиваете? Вот вы и спросите Кирилла Вышинского. Я почему начала вас спрашивать по поводу интервью? Если вам интересно узнать про Кирилла Вышинского, про медали, про материалы, про его жизнь, не знаю, на Украине, про его пребывание на территории России,
Вы спросите у Кирилла Вышинского, что же это такая за иезуитская логика? У меня спрашивать про Вышинского, а у кого-то спрашивать про меня. То, чем вы занимаетесь. Да. Вы, пожалуйста, кнопку нажмите, а то не все слышат ваш вопрос. В этом самолете прилетел не только Кирилл Вышинский, там еще 34 человека, которые занимались убийствами и были захвачены в плен, в том числе граждане России, с оружием в руках. Возможно, поэтому на Западе не очень радуются и приветствуют этот факт, потому что эти люди-террористы осуждены соответствующими решениями судов. Вопрос можно задать? Можно. Я просто хочу вас поправить, что и те, кто вернулся на Украину, осуждены по как раз тем обвинениям, о которых вы говорите. Мало того, я слышала их заявления, они вообще и не скрывали рода своей деятельности. Они подтвердили то, что не хотели отмечать и слышать, в частности, украинские средства массовой информации. Возможно, это связано с тем, что граждане Украины были захвачены в плен на украинской территории, а не наоборот. Граждане Украины? Да. Ну, смотрите, в Крыму были давайте захвачены. конкретно. Давайте вот прям конкретно мне задавайте вопрос, Значит, я отвечу. Сенцов был захвачен в плен после оккупации украинского Крыма. И вы это прекрасно знаете. И никто, в том числе вы же прекрасно ваши знаете, ближайшие что соседи, не признают факт оккупации в Крыму украинской происходил и территории. прошел референдум. Вы же прекрасно это знаете. Вы же точно так же можете приехать в Крым и пообщаться с людьми. Они вам расскажут, Мария почему Владимировна, мне кажется, они... мы сейчас сорвем брифинг. Нет, всем интересно, посмотрите, все так смотрят, интересно. Мне кажется, нам есть что обсудить. Это правда. Вопрос можно задать? Вы только этим и занимаетесь. Да нет, я с вами дискутирую. А у меня вопрос. Я здесь работаю корреспондентом в первую очередь, а не пропагандистом, как вы думаете. Да нет, вы же сами сказали, что вы пропагандируете Украину. Конечно. Поэтому это ваши слова. И это очень важно, чтобы все знали, что Украина была, есть и будет. А без вас бы об этом забыли, да? Мне кажется, некоторые в этой стране этот факт ставят под сомнение. Кто? Некоторые. Вам список большой перечислить? Не надо, просто сказать, иногда зачем мне президент большой России список, вы можете мне сомневается. рассказать просто несколько фамилий. А кто конкретно, вот как, может быть, у вас какие-то осведомленные источники такие есть, только ваши, только источники УНИАН, которые знают о том, которые говорят вам о том, что факт существования Украины ставится под сомнение. Кто эти люди? Однажды, я считаю, что в этой стране надо на авторитет всегда ссылаться. Президент России говорил о том, что если что, он лишит нашу страну государственности. Это запомнил. Когда это было? Он общался с россиянами в прямом эфире. Нет, вы знаете, вы, пожалуйста, мне цитату приведите, потому что, мне кажется, только мы и говорим от президента, министра иностранных дел и всех остальных представителей о том, что мы хотим выстраивать отношения с суверенным государством Украина. Минский комплекс мер, Минские соглашения только о суверенной Украине и говорят. Разве нет? Этот вопрос задавал российский боевик, который здесь прячется под ликом писателя из оккупированной части Донецкой области, Захар Прилепин, когда еще его не отозвали в Москву назад. А вы прям с Захаром Прилепиным тоже сделаете интервью? Мария Владимировна, И спросите у него, вы не главный редактор попросите... агентства УНИАН, вы не можете определять нашу редакционную политику. Не могу. Точно так же, как мы не можем заставлять вас говорить какие-то вещи с этой трибуны. Абсолютно, Кстати, говорите лучше верно. вы, Украине. Абсолютно Это верно. Я шаг просто говорю о будет том, к миру. что, мне кажется, было бы честно в отношении собственной аудитории предоставить возможность тем людям, о которых вы столько пишете и столько их цитируете, высказаться и ответить на ваши вопросы. Вот единственное, что я хотела бы, может быть, даже не столько у вас спросить, сколько вам предложить. Вы несколько лет пишете о людях, не давая возможности ответить им на ваши вопросы и опубликовать прямую речь. Это крайне несправедливо, это противоречит всем журналистским нормам, и это свидетельствует о том, что вы являетесь пропагандой. Вы знаете, складывается впечатление, что вы продюсером Кирилла Вышинского работаете. Извините, я думаю, что я вам по этому поводу сказал достаточно четко. Вы меня только что хотели обвинить в том, что я работаю продюсером УНИАН. А теперь уже Кирилл Вышинский. Пожалуйста, я же только отвечаю на ваши вопросы. 7 сентября состоялся обмен
военные моряки вернулись на родину. Вопрос, при каких условиях и когда Российская Федерация вернет захваченные корабли в нейтральных водах Черного моря? А мы говорили об этих условиях, вы их прекрасно знаете. Мы говорили, если есть какие-то новые элементы, я могу их уточнить, мне о них неизвестно. Об условиях мы говорили на этом брифинге неоднократно, вы же знаете об этом. Соответствующие ноты мы отправляли украинской стороне. Еще раз повторить вам? Да, я вам прямо их пришлю изменилась. еще раз. Я вам ссылку на эти документы пришлю, которые мы публиковали, еще раз вам их передам. Как технически может быть осуществлен возврат кораблей? То есть вы могли бы описать процедуру? Мы ее описывали уже, Роман. Мы уже ее описывали. Мы, мало того, делали это официально, направив официальную ноту украинской стороне. Я понимаю, что сейчас, наверное, вам выгоднее делать вид, что вы об этом не знаете, но об этом знают все. Нота 25 июня этого года. Да, там описано как раз, как вы сказали, технические возможности, как можно это сделать. Там описано. Там и про моряков было много сказано, но в конечном итоге они были обменены между двумя странами, а не по алгоритму, то есть госпожа Денисова за них поручительство не вносила? Нет, да? Нет, подождите минуточку. Можете ответить на этот вопрос? Было поручительство. Вот об этом ровно мы и написали украинской стороне в упомянутой вами же ноте. Зачем же вы сейчас это все опять переворачиваете? Зачем же вы вынимаете важнейший элемент этой истории? Ну, это просто даже уже не пропаганда, это уже фейк, Роман. Держите себя в руках. Я держу, вы тоже, Мария Владимировна. Факт остается фактом, что произошел обмен между Украиной и Российской Федерацией. Поручительство госпожи Денисовой имеется? Что-то про корабли? Нет, подожди. Вы меня спросили о технических возможностях, которые бы Российская Федерация описала детально. Я сказала, что они описаны детально, официально переданы украинской стороне. Вы мне сказали о том, что моряков же передали вне, так сказать, того плана и... Нет, вы сказали. Почему? Только что это сказали. Я вам сказала, что они были переданы под поручительство госпожи Денисовой. Правильно? Может быть, я что-то не так говорю? Но об этом договорились президенты двух стран. Поручительство было. Подождите, когда мы отправляли ноту украинской стороне, мы отправляли как ведомство исполнительной власти. Вы понимаете это, да? Вы понимаете, что внешнеполитический курс определяется президентом нашей страны и реализуется Министерством иностранных дел России. Вы понимаете это? Можно? Нет, подождите, давайте с этим разберемся, потому что потом вы опять напишите какую-то ерунду. Вот еще раз, поручительство госпожи Денисовой было? Было. Все. Были ли сделаны государством Украины какие-то юридические шаги в рамках предложенного механизма Российской Федерации для возврата захваченных в нейтральных водах Черного моря 3 украинских военных кораблей? Если да, то какие и каким образом их можно вернуть? Скажите, существует ли пресс-секретарь посольства Украины в Москве? Но временный поверенный существует. Вот по шагам украинской стороны нужно обращаться к украинской стороне. Вы меня спросили о шагах и, я бы сказала, отношений или предложениям российской стороны. Я вам о них рассказала. А были ли или будут ли, или как к этой ситуации относится украинская сторона, вам должны рассказать в украинском посольстве на территории Российской Федерации. Украинском. А вы уже русский ввели в качестве официального языка? Нет, смотрите, по-русски не Украина, а Украина. Вот когда у вас будет введен на территории Украины русский в качестве официального рабочего языка, когда у вас начнут действовать институты русского языка, вот тогда вы будете учить россиян русскому языку. А пока работайте над тем, чтобы обеспечить людей, которые говорят и думают на русском языке, возможностью говорить и думать на территории Украины, на нем. В соответствии с обязательствами вашего государства. Как вы думаете, когда корабли будут возвращены Украине? Когда будут, как вы сказали? Возвращены, захваченные корабли в нейтральных водах Черного моря Украине? Я считаю,
и знаю, здесь даже не нужно строить никакие догадки и предположения, что российская сторона передала официальное предложение Киеву на этот счет. Передано это предложение было достаточно давно. Теперь вопрос в Киеве. Теперь уже сформированы все соответствующие институты, назначены руководители ведомств. И мы ожидаем, что если этот вопрос стоит на повестке, то украинская сторона может соответствующие наши предложения рассмотреть и официально на них ответить. Это же вопрос не гадания, это вопрос взаимодействия. Предложения соответствующие были сделаны. Если у украинской стороны есть свои взгляды на этот вопрос, ну, может нам передать их. Спасибо большое. Спасибо вам. Ереван. Мария Владимировна, в последнее время средства массовой информации как Армении, так и Азербайджана опубликовали целый ряд различных материалов, суть которых сводится к тому, что нарастает американская военная помощь Азербайджану, чисто финансовая помощь. Вот, при этом... Извините, пожалуйста, вот очень, извините, ну тут вы видите, у нас такая нестандартная сегодня ситуация. Мне коллеги оперативно нашли ту цитату, которую, хотя и исковеркана, но попытался нам здесь Роман привести в качестве доказательства. Можно я вам ее тоже приведу в оригинале? Не в том виде, в котором, как всегда, мы читаем это в Униан, или на Униан, я не знаю даже. Прилепин. Есть ощущение, что украинская армия воспользуется чемпионатом мира по футболу и начнет активные наступательные боевые действия. Как вы прокомментируете эту ситуацию? Путин. Надеюсь, что до таких провокаций дело не дойдет. А если это случится, мне думается, что это будет иметь очень тяжелые последствия для украинской государственности в целом. Еще раз хочу подчеркнуть, рассчитываю, что ничего подобного не случится. Да и невозможно запугать людей, которые живут на этих территориях, в Донбассе, в ЛНР, ДНР. Мы видим, что там происходит, и видим, как люди это все переносят. Мы оказываем обеим непризнанным республикам помощь и будем это делать дальше. Но то, что происходит в целом вокруг этих территорий, это, конечно, печально. Где здесь то, о чем вы говорили? Вот это сколько будет продолжаться? Вот мне просто интересно, сколько вы будете заниматься вот этими фейками? Нет, а здесь дискуссии быть не может. Вы в очередной раз продемонстрировали то, чем занимаетесь на протяжении нескольких лет, а именно дезинформацией. Вы берете цитаты, вы выбираете из них слова, вы выставляете эти слова в той последовательности, которая нужна вам, и формируете общественное мнение. Насчет угрозы государственности, это сказано было или не было? Но только в контексте наступательных боевых действий. А кто-то ведет наступательные извините меня, пожалуйста. Что вы говорите? Ведет наступательные действия? Активные наступательные действия. Так извините, весь Минский комплекс мер, он про разведение сил и про разведение сторон. И именно боевые действия наносят, согласно Минским договоренностям, удар, в том числе по территориальной целостности и государственности Украины. Там только об этом и сказано. Вы сейчас занимаетесь пропагандой, только российской. Я занимаюсь пропагандой российской. Подождите, во-первых, я не журналист. Давайте начнем с этого. Это раз. Это во-первых. Во-вторых, я все-таки занимаюсь тем, что привожу цитату, которую вы попытались, используя совершенно недопустимые приемы, а учитывая, что вы журналист, это недопустимые приемы, использовать в качестве подтверждения своего тезиса. Но вы взяли цитату и полностью ее извратили. Я сейчас привела конкретную цитату. Здесь ничего не говорится о том, что Россия не признает государственность или суверенитет Украины. Здесь ни слова об этом не сказано. Здесь говорится о том, что, отвечая на вопрос, что наступательные боевые действия могут иметь тяжелые последствия для украинской государственности в целом. Здесь же понятно. Если опять пойти войной на людей, которые хотят мира и хотят мирной интеграции
и хотят при этом отстоять права, свои собственные права, то это будет иметь соответствующие последствия. Весь Минский комплекс мер ровно об этом. Зачем же вы это делаете? Мария Владимировна, в контексте государственности Украины у меня к вам вопрос. А вы за героев Новороссии молились в свое время? Что? Что вы сейчас сказали? Я спрашиваю, вы говорите о том, что... Нет, вот что еще... Вот можно, подождите минуточку. Что сейчас только что вы сказали? Я спросил вас, вы за героев Новороссии молились? Потому что высшее военно-политическое руководство Российской Федерации это делало. Я думаю, что... И когда вы говорите о том, что на России никогда не угрожала Украине, вы мне задали то, наверное, конкретный вопрос. Это странно. Я хочу вам одно посоветовать. Я прошу прощения у аудитории. Я здесь, наверное, сделаю исключение. Иногда это делаю, но позволю это сделать сейчас. Я вам настоятельно советую, еще раз, я отхожу сейчас от ипостаси официального представителя Министерства иностранных дел, у нас церковь отделена от государства, но ваш вопрос был именно на религиозную тему. Вы ходили на службу когда-нибудь в церкви, Русской Православной Церкви? Это вопрос был, Роман. Вот сейчас. Наверное, нет. Нет, здесь, в Москве, в России. А вы сходите, и вы услышите удивительное для себя, как в ходе служб, а я действительно регулярно хожу в церковь, я еще раз прошу прощения за это лирическое отступление, в Русской Православной Церкви молятся за мир на Украине. Чтобы вы знали. На Украине. Вот чтобы вы знали. Да, извините, пожалуйста. Суть вопроса в том, что в последнее время в армянских и азербайджанских средствах массовой информации постоянно появляются различные материалы о том, что Соединенные Штаты увеличивают финансовую помощь Азербайджану, которая должна быть направлена на борьбу с терроризмом. При этом, не скрывайте, американская сторона официально подтверждает, что она должна, эти средства пойдут на обучение офицерского состава соответствующих подразделений и тому подобное. Естественно, в Иране и также в Армении это вызывает определенную обеспокоенность. Достаточно вспомнить, что нередко из Баку карабахских армян называют террористами. Вот как бы вы факт этого, значит, увеличения этой финансовой помощи американской на борьбу с терроризмом Азербайджану прокомментировали? Ну, я считаю, что каждое государство суверенно имеет право вести взаимодействие и сотрудничество, в том числе и на различных направлениях. И речь идет и о военном сотрудничестве, военно-техническом. И мы все сейчас, я имею в виду все государства мира, озабочены проблематикой терроризма, международного терроризма и так далее, и так далее. Поэтому это дело суверенных государств развивать такое взаимодействие и сотрудничество. При этом в контексте вашего вопроса, в связи с имеющимся уже многие годы очень тяжелой, в общем-то, и, к сожалению, неразрешенной ситуацией между двумя странами, между Азербайджаном и Арменией, это то, о чем вы спрашивали, мы исходим из того, что все должно вестись к тому, чтобы эта очень сложная и уже застарелая проблема была решена, и ничто не могло усугубить ее, тем более, но способствовало бы ее разрешению. Как вы знаете, Россия ответственно выполняет взятые на себя обязательства по этому вопросу в рамках соответствующей Минской группы ОБСЕ. Но все-таки я здесь эти два момента бы разделила. Да, пожалуйста. Здравствуйте.
Вадим Мурашов, Царьград. Тут вопрос по Болгарии и русофилам. Не является ли история с запретом на въезд Константина Малафеева и Леонида Решетникова попыткой сорвать наметившееся улучшение двухсторонних отношений, в частности, реализацию крайне важных для Болгарии экономических проектов? Ну, я сегодня это прокомментировала. Я исходила из того, и мне кажется, ровно так это и прозвучало, что мы исходим из того, что никакие провокационные действия не смогут нанести ущерб продуктивно и конструктивно развивающимся нашим отношениям с Софией. И, в общем, подробно сегодня эту тему прокомментировала. Да, пожалуйста. Информационное агентство About News, Семен Байков. В начале недели Европейский суд по правам человека отклонил просьбу в пересмотре исторического решения о том, что советские репрессии против лесных братьев могут быть признаны геноцидом. Вердикт ЕСПЧ гласит, что суды Литвы обоснованно признают геноцидом борьбу советских властей с лесными братьями. Как бы вы оценили данное решение ЕСПЧ? Спасибо. Если можно, я возьму время, посмотрю на это решение и вам обязательно отвечу. Есть ли еще вопросы? На этом... пожалуйста. Thank you, ma'am. Shahid Gumman, 92 News, Pakistan. US Taliban talks suddenly got abrupt movement before final agreement. What Russia says about this regional change? Я сегодня это прокомментировала. Мы исходим из того и призываем возобновить имеющийся переговорный процесс. И я уже прокомментировала это. Но главный тезис, я его могу повторить, специально отвечая на ваш вопрос. Он заключается в том, что мы исходим из необходимости в возобновлении диалога и переговоров в имеющихся форматах. My second question. My question is about Kashmir, which is locked down by Indian occupied forces for last 38 days almost. No telephone, no internet, no life, no business, no freedom of speech, and even no medicine, food, and treatment for women, kids, and older ones. I think it should be enough for world to react for Kashmiri people. What do you say? Ну, мы давали неоднократно свою оценку ситуации в регионе. И мне кажется, что сегодня, несмотря на ваш развернутый вопрос, у меня нет никакой необходимости дополнительно давать комментарии на этот счет. Наша позиция по этому вопросу, она актуальна на сегодняшний момент. Спасибо. Если нет больше вопросов, то я прощаюсь с вами до следующего раза.